Привет, с вами канал Все для огорода. Подписываемся, ставьте лайки, жмите на колокольчик, чтобы не найти следующее видео. Здесь у нас уже отцветает малина. Малина цветет, как правило, июнь месяц, а в июле малину мы можем собирать. Где-то числа с 15 июля малина будет уже красная и сладкая. Вот. Ее поливать, конечно, нужно, чтобы ягода быстро нарастала. Но если не поливать, то ягода будет мелкая, но тоже сладкая. Вот. Ну, желательно ее поливать водой. Поливают малину утром и вечером. Она утром наливается, вечером тоже наливается. Вот. И потом поспевает. Можно потом пополивать и дня два не поливать, чтобы она зрела. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока.